Россияне, я национальный гетьман Украины и украинских земель, в том числе и Российской Федерации. Говорю вам, украинцы вам создали российское государство, российскую империю, дали свое название Россия, создали и дали русский язык, русскую культуру, русскую веру. Вы раздавили Российскую империю. Вы развалили Российскую империю полностью. Украинцы создали вам в городе Харькове Советский Союз. Они создали вам космос, ядерное оружие. Накормили вас. Вы устроили украинцам голодомор контрационные лагеря, гулаги и развалили и Советский Союз. Выходом Российской Федерации из его состава в 1991 году. Сегодня вы, россияне, поняли, что без Украины, украинского интеллекта, украинской науки, украинской культуры, украинской истории – у вас и Российской Федерации нет будущего. Вы, продав сатане души свои, поселив на место их зло в свои головы и сердца, презрев заповеди Бога, поклонились сатане и взяв грехи военных преступлений на своих детей, начали распинать Украину. Хотите захватить Украину военным путем, через смерти и убийства. Украинцам лучше война до победы, до развала Российской Федерации чем жить вместе с вами, современными людоедами и андрофагами, обезьянами с атомной бомбой. Вы стали тупиком человеческой цивилизации и паразитами мирового порядка, международными ворами, укравшими Крым, Донецк, Луганск и Абхазию. Почему же вы, россияне, хотите войны, а не мира, не хотите присоединиться к Украине мирным путем, путем добра, если вы без Украины не можете жить? Проверьте всенародный референдум, проведите всенародный референдум в Российской Федерации о присоединении к Украине на правах автономии мирно. Украина вам прогарантирует свободу и демократию, право на русский язык, русскую культуру. Русский язык будет вторым государственным по всей территории Автономной Российской Федерации. Украина обеспечит вам демократические выборы президента России и президента Российской Федерации. Демократическую смену власти по всей территории Российской Федерации. Откройте украинские школы, украинские вузы. Вы получите новые технологии. И все достижения цивилизации, всемирное уважение, причастность к великой и славной украинской истории, вас начнет уважать весь мир, все страны великой цивилизации человечества. Слава Украине, слава героя, думайте.